Итак, расскажите, ребята, куда вы пошли с пылесосом? С Александром? С пылесосом пылесосить. Филипп уже озвучил версию, куда Пыли сосать. Филипп, что мы Пылесосить кино. кино Мы пылесос. пыль сосем. Вообще, Пыль сосем. да, вообще вторая версия, что Ghostbusters, да. Да, за привидениями подрабатываете, да? У-ху. Скажи привет. Куба! Где Куба? Куба! Выходи! Куба! Выходи. Давай, цыган не пришел. Отбейте мяч! Куба, тебя не выпустят. Ай, тут.